Сегодня мы решили снять блог, и тема у нас такая «Ты не особенный». Может показаться странным, «Ты не особенный», мы привыкли думать, что мы все таки индивидуальные и отличаемся от всех остальных, но на самом деле, когда у тебя возникает какая-то проблема или какие-то странные мысли тебя постигают, неплохо подумать, что на самом деле ты такой же, как все, и ничего особенного в тебе нет. Возможно, другие люди тоже испытывали такие же проблемы и трудности, как и ты, и в этот момент это может очень помочь тебе с решением своих проблем. Ты должен быть не особенным не в плане индивидуальности своей. Индивидуальность — это всегда хорошо. Ну, знаете, там, отец там как-нибудь выделиться. Вот, это, конечно, все прекрасно. Но осознание того, что ты такой же, как все, когда ты сталкиваешься с обычными бытовыми проблемами, помогает тебе легко просто пройти сквозь них и даже потом не помнить. К примеру, ты там один, да, у тебя нет парня или девушки, ты очень переживаешь по этому поводу и просто загоняешь себя в депрессию и думаешь, господи, я, наверное, один на планете такой, больше никого нет, все, всех, так все хорошо, а у меня, что я, типа, никчемность, да? Но поговорив с родителями, с друзьями, возможно, с кем-то еще, ты поймешь, что они сталкивались с точно такой же проблемой. Возможно, где-то она там отличалась, но по сути точно такая же. И тебе намного будет проще найти решение, пути, как вообще выйти оттуда. Стандартная проблема, наверное, для подростков это отсутствие денег. Вот, часто мы сталкиваемся с такой проблемой, у нас нет денег. Мы хотим развлекаться или что-то купить, а ну нет денег, ну откуда их взять? Ну, мы же не зарабатываем там постоянно, да, возможно, иногда есть какие-то подработки. Но денег неоткуда взять знаете, можете просто стесняться сказать своим друзьям, да, что у меня нет денег, они вас зовут куда-то, а вы хотите пойти, но сказать, у меня нет денег на это, ну как-то, знаете, ну, неудобно, особенно когда подростки мы постоянно думаем о своем, знаете, вот как мы выглядим со стороны. А, и иногда как бы стыдно признаться, и на самом деле это все чушь собачья, всем на самом деле все равно, есть у вас деньги, нет у вас денег, если вы прекрасный человек, всем плевать. Но если ты загоняешься по этому поводу, не можешь никому сказать о своей проблеме, не знаешь, как просто ее решить, да просто почитай книгу, почитай какие-нибудь статьи в интернете, посмотри фильм, и ты увидишь, что люди выходят из любых ситуаций, и что твоя проблема с нехваткой денег — это такой мизер вообще во всем мире, и с этой проблемой справиться вообще легче простого. пистолета можно найти тысячу путей как оттуда уйти и избежать <тизвы> <свы> <пиш> <г BOB> руки вверх <пиш> <пиш> поэтому призываем вас осознайте что вы такой же как все а, когда у вас плохое настроение когда вы не знаете что делать просто поймите я такой же как все на планете 100-500 миллионов человек с точно такой же проблемой. И они нашли, как выйти из нее, значит, и я смогу. В общем, наш вот такой вот выпуск небольшой подходит к концу, поэтому подписывайтесь, ставьте пальцы вверх. И пишите в комментариях, поделитесь с нами, может быть, вы как-то вышли интересно из какой-нибудь нестандартной ситуации, нам будет очень интересно почитать. Все, посало. Да.